мотор 4.7. Здесь так, одна форсунка сломанная была. Так, по вкладышам коренные идеальные. Шатунные, короче, 7 штук. Там до 4 цилиндра нормально, 5, 6, 7 бобит схавало чуть-чуть. И на 8 цилиндре он вот застучало. Чуть осталось, что заклинит. Сейчас покажу стружки. Вот стружки. Вот она. Мануал на промерку, шатуны тоже на промерку.